Тем мальчишкам и девчонкам, кто Ор-Самеах называют своим домом уже не первый год, долго рассказывать об истории и традициях Lag-Баумер не приходится. Они их хорошо знают и в теории, и на практике. А попадется вдруг кто-то непосвященный, обязательно разъяснят, что это за день и почему он непременно сопровождается праздничным костром. Есть среди них уже и свои мастера, которые подготовкой к Lag-Баумер занимаются из года в год. Во всем есть свои секреты, и в том числе и в том, как сделать так, чтобы костер был по-настоящему праздничным, чтобы пламя было высоким и ярким, чтобы искры фейерверком взмывали в полное весенней синевы высокое небо, чтобы ночная тьма отступала. Костер действительно получился, и хоть этот майский вечер, канун Lag-Баумер, выдался достаточно свежим, прохладе пришлось отступить. Во дворе интерната мальчиков было даже жарко. В этот вечер здесь не было ни намека на чинность загодя отрепетированных сценариев или специально подготовленных обязательных концертных номеров. Да и к чему они, эти сценарии, когда все свои, когда поют песни и танцуют в меру сил, умения и таланта. Так что кто хотел, пел, кто хотел, плясал, кто хотел, просто сидел на скамейке у костра, высматривая в игре огня фантастически занимательные картинки. Но, как всегда бывает на семейных торжествах, а особенно таких массовых, хватало и забот. Попробуйте, например, в полевых условиях приготовить шашлыки для нескольких десятков празднующих, да так, чтобы никто не остался в обиде. Ответственность за это многотрудное дело возложили на Якова Семеновича Пациорника. Практически весь вечер он колдовал над загодя доведенным до необходимой кондиции, естественно, кошерным мясом. Ему, конечно, помогали мальчишки постарше, они делом, те, кто помладше, в основном советами. В этот праздничный вечер здесь не было еще одного атрибута будней – строгого разделения по возрасту или по статусу. И когда главный раввин Одессы и области Шламо Бакшт и преподаватель традиции Рав Довид Голодецкий начинали петь или заводили веселый танец, как было оставить их без поддержки? Так что песня продолжалась уже хором, а в хороводе все были вместе – учителя и ученики. И трудно было определить, кто больше радуется празднику – взрослые или дети.